Добрый день, дорогие водолеи! Добро пожаловать на мой канал. И это ваш гороскоп на весну 2026 года. Да, друзья, это общий гороскоп, но я буду рассказывать нюансы по каждой декаде для того, чтобы вы более качественно прошли этот период. И да, забегая вперед, все те, кто ждут легкое, спокойное, беззаботное лето, я тоже его, к слову, жду, но оно таким не будет. Понимаете, о чем я говорю? Поэтому весна у нас такое время наших больших изменений, трансформации, если вы уже поняли, как называется это видео. Поэтому присаживайтесь поудобнее. Будем планировать это время, потому что амплитуда личных качелей эмоциональных и финансовых будут у нас у всех. Да, и вы можете смотреть этот гороскоп как по Солнцу, так и по асценденту. Если вы смотрите по Солнцу, то Водолеи первой декады– это все те, кто родился в январе. Водолеи второй декады, если вы родились с 1 по 10 февраля. Водолеи третьей декады, если вы родились с 11 февраля и до знака зодиака Рыбы. Если вы смотрите по асценденту, тогда 30 градусов знака Водолей делите на 3 равных отрезка. И если ваш асцендент попадает с 1 по 10 градус, это первая декада. Если с 11 по 20 градус, вторая декада. И если с 21 по 30 градус, тогда вы водолей третьей декады по асценденту. Ну что, готовы? Поехали. У нас сейчас на календаре март. И по факту, кто смотрит меня давно, знает, что астрономическая весна начинается у нас в этом году. Если по Гринвичу смотреть, то это 20 марта в 14 часов 37 минут и 47 секунд. Понимаете, да? И закончится весна у нас 21 июня 2026 года. Поэтому я сейчас расскажу про март и про все оставшиеся месяцы для каждой декады со своими нюансами. И да, сейчас март, могу сказать, что такой достаточно эмоциональный период, но опять же он таким и должен быть. У водолеев первой декады очень сильно много движений вперед, связанных с Сатурном. Двигайтесь вперед, устраивайтесь на новую работу, или же если это старая работа, то берите там нечто новое, интересное для того, чтобы двигаться вперед. То есть основная история– это ответственность, фундамент, построение своего фундамента, финансового состояния в том числе. Уходите от розовых иллюзий, розовых очков, не очаровывайтесь там, где не надо этого делать, потому что Сатурн идет рядышком с Нептуном, и Сатурн дает очень гармоничный аспект Солнцу Водолея в первой декады, поэтому здесь, дорогие, двигайтесь вперед, зарабатывайте деньги. У нас сейчас на 11 марта еще и Венера в соединении с Сатурном, с Нептуном, то есть здесь финансы должны к вам прийти, должно улучшаться финансовая составляющая сейчас и до конца марта. В любом случае, конечно же, если вы будете двигаться, потому что на аспекте Сатурна приходят реальные осязаемые результаты. Если ничего не делать, то и будет все идти вот вроде как легко, беззаботно, но без особых историй. Аспект с Сатурном говорит о том, что нужно прям вложиться ответственно, и тогда у вас будет. Водолей второй декады. У вас, дорогие, конечно же, вот такой момент нереализованных амбиций. В этом марте, у нас прям сегодня, 11 марта, вышел из ретроградного движения Юпитер, который оказывает влияние на Водолея второй декады, поэтому здесь посмотрите масштабнее. Знаете, это ощущение, когда выходишь из ретроградного движения планеты, и снова те же самые вопросы, которые были в головах с октября 2025 года. И здесь о чем? Масштаб вашей личности, ваша профессиональная сфера, что вы хотите сделать, куда пойти. Не разрушайте свои отношения, наоборот, хорошее время их уладить будет прямо в конце марта, поэтому здесь, Водолей, второй декады у вас масштаб, договаривайтесь, коммуницируйте, если вам нужно а, какие-то коммуникации, компетенции в своей работе поднять, делайте. Учитесь, набирайтесь опыта. Очень хорошее время в марте для вас. Но опять же, будьте аккуратными со своей репутацией, с финансами, потому что есть вариант с 14 по 24
марта как раз-таки Венера будет в квадратуре с Юпитером. А это когда нам хочется конфликтовать, ругаться, злиться, обижаться, всех обвинять. При всем при этом это такой неприятный аспект, когда портится наша репутация. Будьте аккуратны с черным пиаром, с хайпом и с тратой денег по прихоти на какие-то мелкие расходы. Вкладывайтесь только в основательное, тогда будет хорошо. Потому что потом можете пожалеть о вот этих мелких тратах. У Водолея второй декады март закончится на таких историях. Водолея третьей декады. У вас, дорогие, и март, и апрель. Вот еще целый месяц. Уран будет идти финальный вот этот финальный прогон по третьей декаде Тельца. Естественно, это очень мощно ощущают водолеи третьей декады. У кого-то мир рушится, у кого-то все становится не так красиво, ярко и радужно, как хотелось бы. Здесь вопросы, конечно же, а, к обстоятельствам, к невезению, часто это называют так. Если у кого-то не складывается с работой, нужно внедрять нечто новое, потому что старая система уже не работает, либо что-то закрывается, либо происходит увольнение. Поэтому здесь старайтесь искать нечто новое, даже подработка. Я знаю, что на таких аспектах люди часто пытаются найти нечто такое сразу основательное, но могу сказать, что на напряженном аспекте Урана, как правило, мы находим работу, которая на очень короткий период времени. Почему? Потому что она, в принципе, уже не удовлетворяет у нас, например, там 10 из 10, либо там 7 из 10. Поэтому понимайте, что это временно, если вам сейчас нужны деньги. Не сидите на месте, не позволяйте долговым обязательствам загнать вас в угол. Вот такая история и встряхнуть вашу жизнь. Если же у вас на любовных отношениях вопросики, и вы уже начинаете портить свои отношения, постарайтесь аккуратно с этой историей и не очень сильно накалять свои отношения. В конце марта распадется аспект Венеры с Юпитером, и уже Венера будет делать гармоничный аспект как раз-таки Солнцу Водолея в третьей декады, и финансы к вам будут подходить уже гораздо лучше. Здесь просто выработайте такое некое смирение, что вот есть плюсы, есть минусы, с этим ничего не поделать. Со всеми такое бывает, правда. Мы живем вообще не в идеальном мире, поэтому здесь просто, понимаете, это такое стечение времени. 20 марта у нас запускается как раз-таки астрономический Новый год, я это так называю. Очень хороший будет конец марта, если мы перестанем бояться, волноваться, тревожиться. Вопросы со страхами начинают волновать водолеев второй декады, как раз-таки с конца марта. И эта история будет работать с вами, дорогие, до июня 2026 года, и потом Лилит переключится на третью декаду Стрельца, и очень сильно за это будут волноваться водолеи третьей декады. Поэтому страхи лишь отделяют нас от той жизни, которую мы хотим жить. Не допускайте страхами управлять вашей жизнью и будьте мудрее. Водолеи первой декады, если вы до конца марта разберетесь со своими страхами, со своими потаенными неприятными моментами, которые мешают вас жить, это иллюзии, это завышенное самомнение, гордыня, самооценка. У всех по-разному. У кого-то боязнь успеха, кто-то не может переварить рядом лидера и поэтому портит отношения на работе, в личной жизни. Очень много различных сценариев с Лилит. Так как Лилит идет у нас по Стрельцу и делает аспект Водолеем Солнца первой декады, до конца этого марта здесь вопрос к эго, самолюбию, самооценке, она, скорее всего, завышена. Почему вы не можете получить то, что вы хотите? Или же она очень, наоборот, занижена, раз вы не идете вверх и не считаете, что вы недостойны. Потому что Лилит Стрельцы – это история того, что мы боимся своего успеха. Разбирайтесь, почему, со своей самооценкой. И да, с апреля эта история начинает работать с водолеями второй декады. Ну и что могу сказать следом? У нас апрель. Если вот так разделить апрель для каждой декады водолеев, вообще в принципе, да, вот месяц апрель разделить, то могу сказать, что первая его часть чуть больше
до 17 апреля, до начала нового лунного цикла. Это период очень такой, можно сказать, беззаботный. Период, когда будет получаться многое, период финансовых успехов, период такой работы. На небе на самом-то деле очень мало будет аспектов, ну лишь только в конце марта выскакивает у нас с 29 марта по 9 апреля Венера в квадратуре с Плутоном. Но это аспект, опять же, мы либо разрушаем свои отношения манипуляциями из-за финансов, какими-то своими страстями, переживаниями, страхами, фобиями, а разрушаться отношения будут, скорее всего, из-за уровня комфорта, отсутствия его, скорее всего. Поэтому здесь, дорогие водолеи, первой декады будьте аккуратны. Постарайтесь в своей жизни создать максимальный комфорт, вложить те кирпичики в своей жизни, которые вы хотите в него вложить. И да, водолеи второй декады, у вас максимальная история вот это вот критики к себе, к людям в начале апреля, где вы недовольны, где хочется разрушить репутацию. Или же, если вы будете очень собраны, тогда это аспект, наоборот, построения мощных корпоративных связей, такого успешного состояния, но здесь нужно поработать. Опять же, как раз-таки со своими страхами и фобиями разобраться. Тогда будет очень даже хорошо. Водолей третьей декады. На начало апреля не могу сказать, что у вас все как-то вот плохо, печально. Нет. Будут вопросики в финансах, в отношениях, но это вторая половина апреля. А первая половина апреля, мои дорогие, могу сказать, что у вас такая очень активная, интересная, действенная. Нужно сделать как можно больше в работе, в финансах, в достижении намеченного, такой прорыв. Поэтому если мы говорим про как раз-таки начало апреля, то у нас с 3 числа начинают складываться такие очень классные аспекты с 3 по 21 апреля. Начинают соединяться у нас Сатурн с Нептуном, с Марсом, и к ним аккуратненько подходит Меркурий, который недавно был ретроградным, да, и это нужно прекрасно таки понимать, потому что вот этот большой мощный стелем в потрясающих аспектах с Ураном, в потрясающих аспектах с Плутоном, и да, при таких, конечно же, стелиумах, называется это так в астрологическом плане, нужно двигаться вперед. Здесь максимально договариваемся насчет финансов, насчет работы. Это относится к водолеям и первой декады, и к водолеям и третьей декады. У водолеев третьей декады будет сложнее эта история, потому что напряженный аспект Урана разбивает все прошлые истории, все то, что казалось у вас получалось, казалось, что на этом еще можно работать. В отношениях точно так же возникают, скорее всего, ссоры или на фоне нереализованности в работе возникают ссоры в отношениях. Это история, когда жизнь трещит по швам у водолеев третьей декады. Но это неплохо, это просто потому, что по-старому уже не надо. Не надо. Мы с вами идем во времена, когда все будет еще быстрее ускорено, мир будет очень сильно меняться. С 26 апреля 2026 года у нас Уран меняет знак, переходит из стабильного Тельца в абсолютно нестабильные Близнецы. Его проход, конечно же, будет по Близнецам до 2032-33 года благоприятно влиять на Водолея, но это американские горки, понимаете, о чем я говорю? Это быстрые изменения, это быстрые выходы из кризисов. Поэтому Водолей третьей декады, если вы сейчас грустите и переживаете, что у вас все как-то стало рушиться, не надо об этом печалиться, просто уходит из жизни то, с чем вы сами больше не хотите работать, вы не понимаете, как с этим работать, как это улучшить можно, да. Либо же наоборот, если вам это очень важно, прикладывайте все силы при должных усилиях, не разрушится то, что вам хочется, чтобы в жизни осталось, что вы потянете, вот так. Но это обязательно нужно видоизменить, либо новый подход, либо в отношениях как-то что-то другое внедрить, нечто новое, либо в работе, потому что по-старому уже не будет. И да, у водолеев третьей декады, вторая половина апреля, это история как раз-таки в финансах, взлеты и падения, это в отношениях, в работе. Здесь будьте аккуратны, не принимайте каких-то резких движений, но опять же, и в
в середине апреля Венера будет в гармоничном аспекте с Юпитером, поэтому здесь договариваться нужно. Большой мощный стелиум, про который я только что сказала, где у нас и Сатурн, и Марс, и Нептун, и Меркурий. История будет влиять очень хорошо на водолеев и первой декады, и на водолеев третьей декады. Опять же, да, повторюсь, на водолеев третьей декады напряженный аспект, на водолеев первой декады, но у них там идет Плутон в соединениях, да, дорогие. Поэтому понимаете, что Плутон заставляет вас трансформироваться через нежелание, через не хочу, но становиться гораздо сильнее, мощнее, интереснее. И здесь не путем разрушения там, своей личной жизни, семьи, своих финансов. Нет, нужно трансформировать свой характер, который до этого момента был не способен к выживанию, глобальному выживанию. Вот такая история. И Плутон у нас будет идти по знаку Водолея, знаете, до 2040-44. Уже точно не помню, у меня есть на эту тему видео. Поэтому, дорогие, смотрите, он еще потом 2 года туда-сюда будет ходить из Водолея в Рыбу. Поэтому там такая история. И да, смотрите, Плутон идет по Водолею для того, чтобы трансформировать всех водолеев, чтобы вы научились выживать в этом мире, потому что с вашими качествами, которые есть на настоящий момент, вы не очень-то способны. Не то, что одни водолеи под это попадают, нет, попадают многие. Но у водолеев здесь еще и Плутон в отличном аспекте с Ураном. Все ради будущего. В отличном аспекте с Сатурном. Все ради того, чтобы вы наконец-то пришли к стабильности водолея первой декады. И вы мне сейчас скажете, как я вот это слово не люблю, стабильность, ответственность, взрослые принятые решения. Но опять же, весь апрель история, которая должна будет вас ввести в эту стабильность, к основательной работе, которая будет вам приносить стабильные деньги, на отношения, которые у вас тоже будут стабильные, через которые вы будете понимать, что такое ответственность. Ответственность за свой дом, за свою семью. Для этого нужен фундамент, дом, жилплощадь, квартира, как угодно. Понимаете, о чем я говорю? И Сатурн это как раз-таки про это. Ну и, естественно, приобретение социального статуса стабильного, уверенного, надежного человека. Если вы до настоящего момента времени Водолей первой декады не такие, то апрель для того и создан, чтобы вы стали такими. Но для этого, естественно, Плутон разрушит эго. Да. Водолей второй декады у вас, дорогие, могу сказать, что эта история очень хорошо работает через Юпитер. И здесь, конечно же, тоже движение вперед и стелиум, вот этот стелиум, который работал, у вас начнет работать во второй половине апреля. Как раз они будут в квадратурах, все эти планеты с Юпитером. И здесь, конечно же, внутреннее недовольство своей жизнью, с тем, что что-то у вас не получается, тоже будет вас вести к этой же самой стабильности, к этой же самой истории трансформации ради же своего будущего, потому что нам сейчас говорят, что нужно жить в легкости, ни за что не отвечать, жить в арендном жилье. И работа классная вот такая на фрилансе. Но очень множество сейчас моментов, в которых очень сильно все меняется. И да, идем дальше. Апрель у нас мощный период. Начинается новый лунный цикл с 17 апреля. И я могу поистине сказать, что вот этот лунный цикл, который начнется 17 апреля и закончится 16 мая, он будет у вас либо продуктивным, либо агрессивным. То есть все зависит от того, как вы пустите все планеты, по какому назначению. Вы будете ругаться, агрессировать, спорить, разрушать, либо же вы, наоборот, продуктивно включитесь в свою жизнь и будете достигать, да, смиренно идти согласно своему плану. Я всегда вот говорю, что нужно писать в книжечке свой план четко, понятно и по нему идти. Сложная история для водолеев, сложная, потому что такая попсовая астрология говорит, что водолей вообще не про это, но ваш второй управитель Сатурн, дорогие. Вот такая история. И да, если мы говорим про события, какие могут быть в апреле у водолеев первой декады, это хорошая работа, хороший финансовый поток, это история с приобретением недвижимости, опять же, если вы к этому придете,
финансовая хорошая составляющие. Здесь хорошая коммуникация, договорные отношения. Если вы подготавливаете документы на иммиграцию, тоже здесь должно получиться. Сдавайте языковые тесты в том числе. Водолей второй декады. У вас на этот апрель либо продуктивное построение социальной карьеры, навыки компетенций. Если у вас переезд, то он должен быть запланирован. Не обещаю его легким и беззаботным, но переезд у вас может получиться, если вы его в график себе поставите, и он вам нужен. Непростой, конечно, но тем не менее все получится. Траты по прихоти могут опустошить ваш кошелек. Постарайтесь воздержаться. Водолей третьей декады. У вас в этом апреле вторая половина апреля более такая нестабильная на финансы, на отношения. Хочется где-то себя как-то распылить, хочется где-то как-то легкости уйти от ответственности, да. Хоть и цель будет такая очень продуктивная, но все равно в финансах будет трясти. Поэтому здесь постарайтесь в первой половине апреля отложить себе финансовую подушечку для того, чтобы не тратить по прихоти. Понимаете, о чем я говорю? Вот. И идем дальше. Май. Май у нас начинается достаточно ярко и интересно, но к событиям мая могу сказать, что финальная неделя апреля, это 26 апреля, у нас Уран меняет знак. Он переходит в первый градус Близнецов и в соединении с Венерой. И все это добро находится на квадратурах к кармическим узлам. О чем эта история? Плюсом еще Солнце у нас в квадратуре с Плутоном в этот момент. Меркурий в квадратуре с Юпитером. Хочу сказать, что очень противоречивое время. И вот с этого времени начинается такой достаточно яркий и активный период. Могу сказать, что это еще не самый большой всплеск энергии, который нас с вами ожидает. Большой всплеск энергии у нас будет с 20, даже с 17 мая, когда у нас включится новый лунный цикл, будет новолуние в Тельце в мае. И весь июнь у нас по нарастающей. Поэтому вот конец апреля, я не могу сказать, что он какой-то будет очень-очень напряженный. Ну, конечно же, гораздо напряженнее марта и апреля, начало его. Но вот конец апреля, он, да, нестабильный. Уран меняет знак, и ближайшие 7 лет он будет идти по близнецам. На водолеев будет, по крайней мере, влиять положительно, все будет происходить быстро. Аспект с Ураном – это всегда история, когда мы говорим, вот это повезло, наконец-то удача к нам пришла. Но, опять же, очень много других аспектов, которые будут заставлять вас менять свое решение, расти, взрослеть, трансформироваться для того, чтобы жизнь стала более интересной. Водолей первой декады у вас 100% это так. Водолей второй декады, у Юпитер все-таки оно уже уходит, станет попроще здесь история. У водолеев второй декады не будет столько внутреннего недовольства, да, но тем не менее настроение апреля еще продолжится и в мае. На водолей третьей декады у вас, конечно же, мои дорогие движения вперед. Все то, что влияло на водолея второй декады, это внутренняя неудовлетворенность. Вот здесь как раз-таки придет такое вроде бы легкость от того, что Уран из Тельца ушел, на Водолея в третьей декады больше не влияет квадратурой, но тем не менее останется очень много вопросов, которые нужно решить. Так вот, решайте, дорогие как раз-таки водолеи, третьей декады с 26 апреля Юпитер, который переходит в третью декаду рака, в квадратуре с Меркурием, с Марсом. Здесь история только все решать, делать, ускоряться и не тормозить. Не обещаю легкого периода, но если вы будете форсировать события, двигаться, вы пойдете на опережение и все сделаете, как вам нужно. Уран меняет знак 26 апреля, начнут глобально меняться наши соцсети, мы потеряем определенный уровень контактов, связей, которые были у нас. С этого момента начнет меняться кардинальное образование, мессенджеры, социальные сети, логистика, транспорт, средства передвижения. Все, за что отвечают близнецы, Уран это будет нещадно трансформировать.
Водолей изменчивый знак, может хорошо подстроиться под любые обстоятельства, поэтому, дорогие, здесь не впадаем ни в какую вообще депрессию, просто меняемся быстро на ходу и подстраиваемся под обстоятельства, и тогда все будет хорошо. Идем дальше. Не могу сказать, что это какая-то такая история будет очень сложная, странная, с Ураном, но он меняет знак в соединении с Венерой, поэтому здесь могут полететь отношения и финансы. Это могут быть разводы, это могут быть резкие обнуления в финансах, поэтому свои деньги, водолей первой, второй, третьей декады, к концу апреля держите при себе. В валюте тоже хорошая история. Здесь просто будьте к этому готовы. И что еще хочу сказать? Отношения. Пройдет аспект, и уже будут совершенно другие эмоции, но вообще красной нитью идут выяснения отношений в мае и в июне 2026 года. Поэтому, забегая вперед, об этом говорю. Будьте аккуратны, не рушьте свои отношения, берегите свои финансы, вкладывайтесь в основательно для того, чтобы вам было хорошо. Май обещает быть активным. С 6 мая у нас уходит в ретроградное движение Плутон, который идет по первой декаде Водолеев. Уходит он в ретроградное движение в квадратуре с Меркурием, а значит здесь все вопросы, сделки, переживания, все должно быть договорено. То есть с мая у Водолеев первой декады большие сделки и решения, и это обязательно нужно понимать. У Водолея второй декады в начале мая история связана как раз-таки в отношениях, потому что Венера у нас первую неделю мая в оппозиции с Лилит. Здесь хочется легкости, здесь хочется уйти в закат, здесь хочется ни за что не отвечать, потому что вами будут, скорее всего, руководить ваши страхи, фобии, какие-то там иллюзорные желания, страсти. И желание тратить очень много денег по прихоти на всякую мелочь, поэтому здесь будьте аккуратны, водолеи второй декады. Лучшая стратегия здесь сохранять. Вот такая история. Водолеи третьей декады. Ну, что я могу вас вообще порадовать? Здесь делайте максимум. Здесь делайте максимум продуктивности. Не спорьте, не скандальте, решайте все свои вопросы, которые у вас накопились в этот сложный период, пока Уран шел по третьей декаде Тельца. Все уже в мае его нет, но вопросы и проблемы остались. Решайте. Не будьте агрессивными, будьте спокойными, будьте действенными, будьте продуктивными, в отношениях договаривайтесь, не пылите, потому что захочется портить отношения. Не надо этого делать. Пройдет аспект, опять же говорю, и вы скажете, что зачем это все со мной случалось. Понимаете, о чем говорю? И да, из следующих событий, которые такое большое, мощное, 16-17 мая, все зависит от того, в какой части планеты вы живете, у нас новолуние, новый лунный цикл в Тельце. В Водолее третьей декады, вот здесь про вас сейчас скажу, если к этому моменту вы не решите все свои вопросики, проблемы, которые были с того периода, когда они накопились, вот здесь вы, скорее всего, можете к ним снова вернуться. Это середина мая 2026 года. Здесь у нас Солнце в соединении с Луной, с Меркурием в Тельце и с Ураном, который уже в Близнецах. Все это добро в квадратурах на кармических узлах. То есть это вы должны оказаться в этом непростом моменте времени для того, чтобы все это решить. Опять же, подбодрю вас и скажу, что это должно вас только сподвигнуть в будущее в позитив. То есть здесь нужно это все решать. Не уходите в какие-то иллюзии, в быстрые схемы, в мошеннические истории во второй половине мая могут складываться у водолеев третьей декады очень неприятно, очень некрасиво. Венера, потому что в квадратуре с Нептуном будут на вас влиять, захочется каких-то там легких отношений с финансами, либо в любовном плане. Это вот будет не то. Отношения будут вас не поняли, вы не поняли, да, совсем не то, что хотелось, разочарование. А если в финансах вы пойдете в какую-то такую легкость, желание очень быстро вот так заработать, то здесь, скорее всего, попадутся какие-то мошенники, поэтому во второй половине мая будьте аккуратны. Стабильность. Еще раз, стабильность – это ключ к решению ваших вопросов, дорогие водолеи третьей декады. Водолеи второй декады у вас могу сказать, что пришел тот самый потрясающий аспект, и в новолуние, могу так сказать, и на ближайший
месяц-полтора для водолеев второй декады это приобретение недвижимости. Поэтому если вы как раз-таки планировали себе переезд, планировали улучшение качества своей жизни в апреле, в марте 2026 года, то вот здесь как раз-таки май, июнь и забегая вперед июль и август, они будут прекрасно для вас ложиться для поиска новой классной работы, финансовой работы, обретения стабильности, приобретения недвижимости. Да, как раз та самая сделка для того, чтобы все в вашей жизни стало улучшаться. Водолеи первой декады, у вас в мае могу сказать, что смело нужно двигаться вперед. Уран из первой декады в Близнецов, как раз-таки в это новолуние нужно решать сложные задачи, особенно если вы раньше где-то допускали ошибки в отношениях, договоренности рушили, не решали красиво, да, то есть если вы как-то все бросали на полпути, вот здесь будет такой момент, который будет вырабатывать в вас силу. Опять же, у нас с 16 мая, как раз-таки с новолуния, Марс становится в квадратуру с Плутоном, и Марс заканчивает квадратуру как раз-таки с Юпитером. Поэтому все недовольство, дорогие водолеи, которые вы поймали в первой половине мая, вот оно в конце, во второй половине мая у вас будет либо разрушать, либо вы включитесь и начнете очень классно зарабатывать. На самом-то деле это аспект, который Марс-Плутон, это аспект бизнесменов, это аспект разрушений, войн в том числе, это аспект разрушений любовных отношений, но опять же, знаю очень много случаев, когда люди закрывали долги на таких аспектах, когда люди делали свой максимум, трансформировали себя, потому что все-таки у нас и Марс с Венерой в гармоничном аспекте в этот период. Поэтому в отношениях держитесь за отношения, держитесь за финансы, потому что Венера у нас в раке в этот период в конце мая, в квадратуре с Сатурном. Квадратура Венеры с Сатурном – это когда мы держимся за ответственность, за честность, и это нелегко. Иллюзии, конечно же, приятные, прекрасные, и вот это вот все такое иллюзорное, но когда уходит аспект, что у нас случается? Да ничего. Этот легкий дым флера отваливается и не остается ничего. Поэтому здесь очень хорошая тактика у водолеев первой декады держаться как раз-таки за ответственность, понимать для чего. Отношения, которые того стоят, как правило, не распадаются. Финансы, которые вы хотите накопить, если при должных, конечно же, усилиях, вы их скопите, наберете, заработаете. То есть трансформируете свои слабости и свою лень в финансовый поток. Что еще могу сказать? Трудитесь и делайте как можно больше водолеи первой декады в мае. Если говорить про май, то май непростой месяц. На виражах, конечно же, нужно очень сильно держаться, не уходить от каких-то иллюзорных моментов. Опять же, у нас в конце мая Меркурий в оппозиции с Лилит. Здесь нужна честная коммуникация, здесь нужны честные связи, контакты. Ложь будет вскрываться и неблагоприятно влиять на водолеев в том числе. Но если вы будете за честность, тогда у вас будет получаться очень хорошо. Идем в июнь. Последний день мая у нас Последний день мая у нас как раз-таки, хотел сказать, полнолуние, да нет, полнолуние в Скорпионе нет, полнолуние в Стрельце, но в последний день мая, 31 мая. О чем здесь? О том, что у нас еще и Солнце будет в соединении с Ураном, это ваш управитель, и Уран в точных квадратурах к кармическим узлам. Вот здесь будьте аккуратны со своим успехом. Он тот самый, который вы хотели планировать, или это иллюзия обмана. Понимаете, о чем я говорю? Вы сами ошибаетесь или нет? Венера по-прежнему в квадратуре с Сатурном, поэтому здесь накопленные средства не тратим, бережем для какой-то своей большой фундаментальной цели. Поэтому здесь, дорогие водолеи, и первый, и второй, и третий
декады. Могу сказать, что это очень потрясающее полнолуние 31 мая 2026 года. История очень хорошая для приобретения недвижимости у водолеев второй декады. Прям должны вы устать от нестабильности, захочется вот свое такое гнездышко. Водолеи первой декады, у вас должен уйти такой легкий флер, такой и желание синицы в руках с точки зрения вашей работы, успехов, достижений. Водолеи третьей декады, у вас, мои дорогие, хочу сказать, что это такая история, начнет подтягиваться как раз-таки вот тот благоприятный период, Венера соединяться с Юпитером, когда хочется расширения, хочется больше, хочется улучшения качества своей жизни. Да, здесь, конечно, будет сначала недовольство, но тем не менее вы к этому придете, поэтому для всех водолеев как раз-таки конец мая и июнь – это период, когда нужно сделать очень много. То есть это не будет легко. Уран в точных квадратурах к кармическим узлам. То есть ваш управитель. Это история того, что нужно максимально интересно подойти к этому периоду и сделать то, что вы раньше не делали, от чего-то уходили. Нужно включить свою взрослость. Кто-то скажет, креатив, ну можно и так сказать, креатив. Другое видение, что-то сделать по-новому для того, чтобы в жизни наступили приятные как раз-таки изменения. И да, у нас в начале июня Венера соединяется с Юпитером, что благоприятно влияет на водолеев и первой, и второй декады, поэтому здесь, мои дорогие, действуйте. Уран из первой декады Близнецов максимально ускоряет жизнь водолеев первой декады, поэтому здесь двигайтесь вперед, пусть у вас получается все то, что вы задумали, ни в коем случае не портите связи и контакты, потому что у нас наступает такой период достаточно непростой. Со 2 июня у нас Меркурий в квадратуре с Нептуном. История, когда мы можем ошибаться в коммуникациях, история, когда нам хочется какой-то такой легкости и кому-то довериться, но это аспект мошенников, будьте аккуратны. Понимаете, о чем я говорю? Потому что следом, дорогие водолеи, Меркурий становится в квадратуру с Сатурном. Это, как правило, всегда мы где-то доверились, а потом у нас скрывается совершенно другая правда, которая приводит нас к неприятной ответственности, которую мы не хотели на себя брать. Понимаете, о чем я говорю? Поэтому первая половина июня будет такой достаточно нестабильной и даже где-то злой. При всем при этом Венера в соединении с Юпитером очень хорошая история, максимально честно улучшать свою жизнь, расширять все свои желания, свой кошелек, но путем максимальной честности. Только так и ответственности. И да, у нас на небе новолуние 15 июня. Новолуние у нас в Близнецах. Я не могу сказать, что это какой-то страшный день, но при всем при этом Солнце в соединении с Луной в Близнецах и в оппозиции с Лилит. Страх провала, страх того, что не получится, страх какого-то своего успеха в том числе. Здесь подумайте над тем, что бы вам хотелось в своей жизни сделать, улучшить. Почему? Потому что у нас с этого как раз-таки новолуние включается такой аспект, как Венера с Юпитером разъезжаются, но Венера вошла в знак Льва и будет оппозицией влиять на Водолеев первой декады, и при всем при этом Венера в оппозиции с Плутоном. Это аспект, когда мы разрушаем отношения. Июнь очень такой специфический месяц, сложный для Водолеев первой декады в плане отношений, потому что захочется здесь поругаться из-за финансов. Здесь нужно не ругаться из-за финансов, здесь нужно договариваться больше. С конкурентами из-за финансов ругаться, понимаете, о чем я говорю? Отвоевывать свой такой мощный кусок пирога и идти в свое будущее. Поберегите свои отношения, вам без них будет сложно. Водолеи второй декады, что могу сказать, дорогие, у вас по-прежнему аспект на приобретение недвижимости, сделка, если была назначена в мае, то в июне она может еще
как-то долго вот так двигаться. Это неплохо, это нормально. Не обещаю в легкости, но обязательно сделайте. Все будет хорошо. Водолей третий декады у вас, смотрите, Уран, который хоть и в близнецах на кармических узлах стоит, но здесь история однозначно того, что вы подходите к такому большому экзамену для вас, кто вы и кем вы хотите стать, когда вырастете. Вот все те вопросы, которые были в вашей жизни, вы что-то не решили или решили, как вам не хотелось бы. На самом-то деле здесь хорошее время в июне, ускорение, такое большое мощное ускорение в профессиональном плане и в личной жизни. Марс с третьей декады Тельца в гармоничном аспекте с Меркурием, с Венерой, с Юпитером. То есть здесь расширение вашей личной жизни, ваших финансов. Но опять же, если вы переборете свои страхи, волнения и переживания, потому что у Марса такой кармический аспект с Лилит. Поэтому здесь постарайтесь не затягивать свои какие-то внутренние переживания, потому что с 27 июля 2026 года как раз-таки кармические узлы перейдут в третью декаду Водолея. И здесь будет совершенно другой разговор. Понимаете, о чем я говорю, да? Поэтому, если подытожить, следующее событие, конечно же, у нас 21 июня, это летнее солнцестояние, включается астрономическое лето. Хочу сказать, что там у нас еще все будет активнее и интереснее. В конце июня у нас уходит Юпитер из знака Рака в знак Льва и будет оппозицией всем своим недовольством влиять на Водолеев. И очень быстро, до декабря 2026 года, он пройдет все декады Водолея, понимаете? И будет вот это внутреннее противоречие. И да, конечно же, что хочу сказать, также 30 июня у нас уходит в ретроградное движение Меркурий. О чем это говорит? Да, это вообще на самом-то деле все неплохо. Плюсом у нас еще с 21 июня начинает работать аспект Юпитер в оппозиции с Плутоном, а это аспект очень больших невероятных денег. И водолеи, я считаю, к этому должны быть очень сильно готовы. Могу сказать, что эта весна – это такая маленькая дорожка, маленькая такая взлетная полоса для водолеев, для изменения вашей жизни. Водолеи первой декады, если вот такой итог сделать, то вы должны трансформироваться, измениться, победить свои слабости, страсти, страхи, волнения, иллюзии в том числе, для того, чтобы жить той жизнью, которую вы хотите. Я могу много говорить этот гороскоп, но эти действия зависят от вас. Водолей второй декады у вас очень хорошая история построения качественных отношений, построения своей жизни, своей карьеры, своей работы. Но вам нужно понимать, почему вы недовольны, почему вы не радуетесь тому, что у вас есть, и вы не включаетесь в какие-то моменты своей жизни очень вот так активно, мощно и интересно. Почему вы уходите от ответственности в какие-то моменты очень важные, почему вы пускаете все на самотек и не хотите принимать решения. Хотя устойчивая жизнь, она всегда зависит от нашего решения. Идите к своему фундаменту, к ответственности, принимайте решения, ищите ту самую работу, приобретайте недвижимость. У вас все это должно получиться весной, но для этого нужно делать. Водолей третьей декады. Могу сказать, что для вас эта весна такая трансформационная, будет трясти не потому, что вы люди плохие, а потому, что нужно меняться под новые обстоятельства, под новый мир. Мир будет еще быстрее, ускореннее меняться. Конечно, водолеи третьей декады, они очень похожи уже на рыб, они могут подстроиться под обстоятельства, но нужно делать это не очень эмоционально. Нужно просто принять тот факт, что мир будет очень изменчив, и вам самим нужно наладить свою жизнь и сделать все такое, какой хотите вы, чтобы она была. Не с первого раза. Стабильность, которую вы хотите, вы еще просто не пришли к тем самым вопросам. С июля уже начнется у вас такой большой глобальная смена вашего мировоззрения. Поэтому все, что будет происходить этой весной, постарайтесь держаться на плаву. Не идите вниз, не уходите в какие-то странные течения. Просто сохраните свою жизнь, финансовые составляющие отношений. И не рвите в
все вот так вот очень быстро, потому что, принимая решения, естественно, мы сами несем ответственность. Постарайтесь сохранить свои финансы, свои отношения, и вы все-таки еще сядете и подумайте, кем вы хотите стать, когда вырастете, но это с вами случится уже летом 2026 года, летом и осенью. Вот такой гороскоп. Дорогие друзья, спасибо большое, что были здесь, что досмотрели это видео до конца. Если у вас остались вопросы, оставляйте в комментариях к этому видео, а я в режиме свободного времени на них отвечу. Но при этом оставляйте свою дату, время, место рождения и ваш вопрос, потому что общий гороскоп я рассказал, но все остальное это только по личным транзитным картам. Ну, либо, конечно же, жду вас на консультации. Прекрасной вам весны и увидимся в следующем ролике. Пока-пока.